Сучка. Не мои проблемы. Слышал, тебе нужна помощь. Что случилось? Речь о моем друге, да? О боже, что с ним? Он увяз в этом по уши. Продолжай. Азартные игры разрушили его из долгов, но нет.
Он уехал на встречу с кланом Келли. Они его убьют. Понимаю твою озабоченность. Посмотрим, что можно сделать. Наша не в меру азартная цель сейчас в районе, который облюбовал клан Келли. Нам следует все проверить. Да, можно сделать перерыв. Я подожду. Сорян. Наш любитель азартных игр здесь. Может, он и справится сам, но расклад явно не в его пользу. Слишком много бандитов. Поспеши. Пленник здесь. Вызвали его. А ты будешь тормозить или... Все норм. Справимся. Эй, черт! Я в укрытии! Мне надо двигать отсюда. Помогите! Да, отлично. Стоит узнать, все ли в порядке. Ты в порядке? Я просил о помощи. Нет, но тебе надо было явиться сюда и все испортить. Чепуха. Дело-то не хитрое. Я в этом не новичок и знаю, что делаю.
Поясни. Я долго готовился, заманивал их в ловушку. Изображал игромана, набрал долгов, чтобы подобраться к ним и подсадить вирус, ворующий крипту. Но я не думал, что они пошлют за мной таких... скотов. Как неожиданно. Что скажешь, если я предложу тебе загрузить вирус? Подзаработаешь, купишь себе что-нибудь? Конечно, без проблем. Сейчас выложу в сеть. Значит, он поставил на кон собственную жизнь. Предпочитает высокие ставки. Окажем ему услугу и, возможно, получим союзника. Устройство одного из подручных Мэри Келли – оптимальная цель для загрузки вируса. Отправляю данные. Нужно заснять. Да, ладно. Да, как скажешь. Ты слишком близко. Слышь ты, нарываешься? Вали в... Хорошо, не вопрос. Ага. Не, я к тому, что... О. Думаешь, нарягать? А? Чего, рискнешь? Нет, погодь. Моя очередь, сраное фашистское отродье. Думаешь, ты умнее всех? Да? Всем патрулям. Диспетчер, мы преследуем цель. Цель оказывает сопротивление. Прием. Всем постам перехватить транспорт цели. Так точно, тараню транспорт цели. Нет, стреляй. Верните власть народу! Что? Преследуем цель. Цель ранена. Кошмары. Скоро все закончится. Прием. Этого просто не может быть. Остановите этот транспорт! Цель прошла КПП. Прием. Диспетчер, мы следуем за целью. Готовность к перехвату цели.
Транспорт цели. Всем патрулям, мы на хвосте. Внимание! Критические повреждения. Покиньте транспорт. Внимание! Всем патрулям. Цель убегает. Прием. В этих тачках не хватает баб. Диспетчер, преследуем цель. Цель для загрузки вируса в непосредственной близости. Ясно. Пускаю пол. Я преследую цель. Зачем ты так с тобой? Вот он, вот. Приготовься передать вирус. Ведем погоню. Повторяю, ведем погоню. Закачка завершена. Теперь вали, или тебя наверняка убьют. Диспетчер, не вижу цель. Жду указаний. Никак нет. Цель ушла. Разошлите ориентировку. Сдавайся! Не трать мое время! Сдохни уже, тварь! Вирус установлен. Надеюсь, наш друг будет доволен. Обрадуй его, Бекли. Сделано. Браво! Открою шампанское и буду... Не присоединишься? Снимем пентхаус, обсудим будущее. В DedSec всегда рады новичкам. Присоединишься? Ладно. Я в деле. Повеселимся?
свою злость на ком-нибудь другом. Идиотина. Вижу, ты готов сражаться за Лондон. Слышь, я прямо о том же подумал, глядя